мучений. Он мир. Только горе Господь, да возвеселится пустыня, жаждущая, да возрадуется пустыня, и процветет, як крин, и да прозябнет, и вся возвеселятся, и возрадуется пустыня Ирданова, и слава Ливанова, да набысь ей, и честь Кормилова, и люди мои узрят славу Господню и высоту Божию. Укрепитесь, руки ослабленные, и колено расслабленное, тешитесь, и рыцайте малодушным мыслью, укрепитесь и не бойтесь, все Бог наш суд воздает, свой приятель и спасет нас. Когда движутся часа слепых, и уже заглухих услышат, когда скучит кром, як елень, и озимует язык угнивых, яко прорезится пустынь вода, и дебри в земле жаждущей, и будет безбудное болото, и жаждущей земле источник воды будет. Там будет веселье птиц, во дворение сирену, ветрусти и блату, там будет путь чист, и путь свят наречется, и не мон, и не мимо иди, там нечистый, где будет там путь нечистый, но все они же пойдут по нему, и не заблудят, и не будет там льва, ниже зверей лютых взыдет нань, ниже обрящется тому, но пойдут по нему избавление, собрание от Господа. И обратятся, и приедут в Сион с веселыми радостью, и веселье вечное над главою их, хвала и радование, и веселье постигнет их, вот беже болезнь, печаль и воздыхание. И мудро будет Исаина чтение. Ако горе Господь, жаждущий на воду, идите, едите на дне, имате сребро, шепче купите, едите, пите, без сребра и цены, вино и тук. Скоро цените сребро не в хлебы, и труд башням сытость. Послушайте мне, и снесьте благаю, и насладиться во благих душа ваша. Внимайте ушим вашим, и последуйте путем моим. Услышите меня, и живо будьте во благих душа ваша. И завещаю вам завет вечен, преподобные дни доверенную. Все свидетельство в языцах. Дах его князя и повелителя в языцах, все языцы еже не ведих у тебя призовут тебя, и люди еже не познавши тебя тебе прибегнут, ради Господа твоего и святого Израилева, яко прославив тебя, взыщите Бога, и не дам вам вести его, призовите, и даже лучше приближится вам, доставить нечестивые пути своя, и муж безуконные советы своя, и обратитесь к Господу Богу вашему, и помиловани будете, яко помогу оставить грехи ваши. Не судьбу совете мои, яко же совете ваши, ниже яко же путье ваши, путье мои, глаголи Господь, но яко же отстоит небо темни, так отстоит путь мой от пути ваших, и размышления ваши от мысли моей, яко же поощестните дожили снег тебе сел, и не возвратится оттуда, только же упоит землю, и родит, и просябнет, и даст семя сеющему, и хлеб снедь. Так будет гугл мой, и живущий сидит из своих, и не обратится ко мне дождь. Будь я же скончает все великой высоте, и поспешу пути моя, и повеление мое, весельем вы сидите, и радостью научитесь, горы боевом и скучат, ждущие вас в радости, и все древеса сильные воспрещут ветвями, и вместо дрочья зайдет кипарис, вместо же крапивы зайдет мерсина, и будет Господь во имя, и в знамение вечное, и небо скудее. Премудро, прочесть свои ночтения.
ребенку, Гоголи Господь, почерпите воду, свесенье воды, источник спасения, и речащий день он, исповедайтесь, Господи, ве, и призовите имя Его, возвестите во языце славу Его, помяните, яко вознесете имя Его, пойте имя Господне, яко высокое сотворе, возвестите сия по всей земле. Облыйтесь и веселитесь, живущие в Сионе, яко вознесете святы Израилем, посвятие имя глаз третий, Господь, просвещение мое, Спаситель мой, кого боюсь. Господь, защитите живота моего, от кого страшусь. И крестися от Иоанна во Иордане, и обе восходи от воды, видя разводящиеся небеса, и дух, яко гулом сходящий нань, и глас быть небесе, ты еси сын мой возлюбленный, о нем же благого ли. Миром Господи,
Богу помолимся. Услышьте мире спасение благослови Господу помолимся. Помирится до мира благостояние Святой Божьей Церкви соединение всех Господу помолимся. Усвятим кроме сердце с верою благоговением и страхом Божиим входящих вонь Господу помолимся. О великом Господине, целовшемся, тещу подъявся Кирилле, о Господине ваше, высокопресвященнейше, митрополитил Реоне, ерды Руси, русские турбежды, церкви, честным пресвительством, крестит Яхонстве, всем пречте людям, Господу помолимся. Честей матери души, достоятельницы, и глубине Макаречи, живокресте, сестры висеты, обители тебя, Господу помолимся. По стране сей властей, и воинстве ее, и всех верой, благочестием живущих в ней, Господу помолимся. Благокровимейстере лучшего сиистей, православных людях ее, в Отечестве и Россияне, сущих ее спасение, Господу помолимся. Уеже исполните люди свое трубитвых и немитвых, нас же утвердите эти добыстрие, братолюбие и благочестие, Господу помолимся. Будьте обители святом граде, стране и милые, живущие в ней, Господу помолимся.